Всем привет! Сегодня я хотел бы вам рассказать, как сделать аппарат точечной сварки из трансформатора от микроволновки. Информации на эту тему в интернете довольно-таки много, но данный аппарат все же немного отличается своей функциональностью. А именно тем, что данный аппарат точечной сварки содержит в себе таймер. Таймер — это очень полезная вещь при изготовлении продолжительных однотипных операций. В моем случае аппарат точечной сварки я изготавливал для изготовления сетки из нержавейки диаметром 3 мм. Вот такая вот сеточка получилась. Именно таймер позволяет удерживать одинаковое время, при этом не пережигая проволоку. Теперь небольшая демонстрация. Включаем аппарат. Я уже выставил время на нем, требуемое для выдержки. Нажимаем кнопку. И все. Вот что у нас получилось. А что будет, если время не выдержать? Проволока просто-напросто расплавилась. Вот гаечка есть. Сейчас посмотрим, что произойдет с гаечкой. Все, отключился таймер. Гаечка нагрелась до красна. Поскольку корпус из пластика сделан, для охлаждения используется вот такой большущий вентилятор 120 на 120 миллиметров. Корпусом послужила от неисправной мясорубки. В нем прекрасно поместилась электроника и сам трансформатор. Ну а кому будет интересно, дальше смотрите сам процесс изготовления аппарата точечной сварки.